силы. И такое есть. Но, в общем-то, основная масса людей живет. И люди, которые были бедные, нищие. Один сказал, у меня велосипеда не было. А сейчас у меня, говорит, три магазина. И весь бар мне подает руки. <говорит> да. Ведро джинне отбывается. Да. Ми потім і назвали відродження. Кстати, общество Трезві Тверезості відродження на Україні існувало з 1868 по 1928. Його потім все на Соловки керівництво послали. І останній його очільник був Ігор э, Сікорський. Його обрали в 18-му році, і він так і залишився. И поехал потом в штат, и не перебирал его, надеялись, что он, может быть, вернется. Да у вас есть вопрос, Александр Николаевич, я прошу. Чекаю от вашей Будь пожалуйста, ставьте свои вопросы. Алло. Алло, здравствуйте. Скажите, вот у меня есть родственники, которые, вот они чувствуют, что у них есть алкогольная зависимость. Но ну, они уже, как они готовы начать лечение. Но, есть еще один у меня, ну, скажем так, родственник, который, ну, не может еще себе признаться даже себе Я хочу <laughs> вам сказать, что надо обращаться к врачу, профессиональному врачу, любому. Самое главное, чтобы этот человек был достоверный, вот по-украински достоменный, чтобы его дии выкликали у вас повагу и веру. И доверу, так? До да, до веру, все. Вот. И больше Важно не вмешиваться в процесс лечения. У вас в Виннице работает прекрасный областной наркологический диспансер, социотерапия. И очень удачно работают врачи. Очень хорошо работает вторая клиника. Можно смело туда идти всегда. Там есть реанимация, там есть стационар, там есть помощь, которую мы можем оказать. К ним можно обращаться всегда. Или приходите к нам, посмотрите. Любой человек должен, так сказать глянуть в глаза врачу. Хочу объяснить одну вещь. Всегда спрашивайте о докторе, к которому вы идете, кто он такой. Если он употребляет алкоголь, вот в таких вот дозиках к нему идти нельзя. Это человек, который не может работать в наркологии. У нас человек в нашем центре, который был замечен, что он имел легенький запах шампанского, получил трудовую книжку и больше у нас не работал. Это единственное безусловное условие. Він должен уйти з роботи. Почому? Он не може працювати з залежними людьми. Тому це один із важливіших показателів. Олександр Миколаевичу, ще про одну розкіш, від якої людство не може відмовитися століття вже, це тютюн. Тютюн це те, що дійсно шкодить організмові. Це те, що прописують як форму шкоди і ганебної звички на пачках церкових. Але разом з тим це те. от чего на получает насолоду. Чи можно ли избавиться от этой зависимости? Да, можно. Проблема это решается довольно легко и вместе с тем сложно. Изменился характер табака, изменился характер сигарет. Вот Обратите внимание, чем дороже сигареты, тем меньше людей приходит лечиться. Вот одна интересная деталь. Я думал, что валом повалят. И мы когда-то проводили такой эксперимент. Бесплатное лечение от табачной зависимости. Вот, и показали перед этим онкологическую операцию, связанную с удалением части легкого, пораженного опухолью. Прямо в эфире показали. И сказали, мы бесплатно три дня помогаем людям бросить курить. Четыре человека. Это очень сложная зависимость. Намного сложнее, чем алкоголизм. И отважиться на этот шаг намного сложнее. И многие просто надеются, что они смогут бросить сами. Да, многие люди бросают самостоятельно. Это силоволи? Ну, понимаете, вот я очень своеобразно отношусь к терминам психологическим. Вот. Сила воли – это волевое усилие, которое мы на что-то направляем. Ну, направьте ее, эту силу воли. Да нет никакой силы воли. Должна быть злость у человека на эту отраву, которая тебя превращает в тварь вонючую, больную, никчемную. Полюби себя и брось это раз и навсегда. Не можешь – приди. Час і нету. Є два до запитання. Добрий вечір. Чуємо вас. Зірвався телефон. Як швидко людина потрапляє під залежність тютюну? Підлітки, практично... напевне, всі пробують, так? У да. більшості. Табачна залежність формується у 7 із 10 практично зразу. Це високий такий показник. Да. Практично зразу. Ничего не надо, я живу возле школы, и посмотреть, какие девчоночки, которые ходили в четвертый класс, в пятом уже стоят три, а в седьмом уже все, особенно женщины. И очень намного быстрее. Вот. К сожалению, вот женская табака курения действительно требует намного больше усилий. Потому что у женщин разрушается в силу того, что там есть такой комплексный э, воздействие, там много разных препаратов, очень сильно травмируются ее защитные функции, защитные функции организма женского. Вот именно инстинкт самосохранения, он подавляется табаком очень сильно. Есть звонок. Добрый вечер, слышим вас. Добрый вечер. Добрый. Э, скажите, пожалуйста, у меня есть такое вопрос. Я, наверное, уже пропустила, потому что я только что включила на этот канал про алкоголизм. Э, Я знаю багато є таких людей, просто е, в мене мама хворіє алкоголізмом. Це така проблема в кожній сім'ї може трапитися. Я знаю багато таких є людей, що е, страждають цим і страждають близькі коло цих людей, тому що я дивлюсь на свою маму і страждаю напевно ще більше, ніж вона. От я хотіла запитати, ми е, її кодірували, воно не допомогло, ця кодіровка, е, вона зірвалася потім з часом, ти вона вже старенька в літах, але е, от в мене таке питання, наприклад, чи можна її, як вона не визнає, що вона, вона каже, я не алкоголік, чи можна її? Е, Ну, ну чтобы примусово вот, что позитивный результат. Угу. Вот мы сейчас уперлись, самое страшное, как заставить маму бросить пить. Если не признает, так? А она никогда не признает себя зависимой. до тех пор, пока она будет пить алкоголь. Вот эта зависимость, это зависимость, которая поражает всех, в том числе и вас, моя любимая, хорошая. И судя по интонации вашего голоса, то состояние фрустрации, которое у вас выражено в интонации, говорит о том, что вы не знаете, что делать. Первое. Если у человека есть зависимость, вы должны изменить себя сами. Самое главное, перестаньте играть роль спасителя. Не спасайте. Второе. Четко и ясно поймите, это хворь, боль, лезнь, которую надо лечить. И надо это дело внушить маме, то есть изменить поведение всех окружающих. Уберите, пожалуйста, алкоголь навсегда из вашей семьи. Не пейте сами и не стимулируйте маму на употребление алкоголя, папу, мужа. Измените себя сами, перестройте внутренне себя запомните, если эта проблема есть у мамы. Обычно у женщин эти проблемы наступают после менопаузы. Вот, защитные функции организма меняются, и женщина имеет эту проблему. То она может быть у вас. Но хочу вам сказать, что С-кодирование, видно, у вас было не тим-цем. Понятно ответил, да? Потому что метод эмоциональной стрессовой терапии, если его правильно делать и правильно осуществлять, позволяет решать вопросы. У меня ходит женщина, я ее очень люблю, потому что она всегда перед Пасхой приходит. На один год мы проводим манипуляцию, а потом мы продлеваем. Мы всю жизнь работаем дальше бесплатно. И она перед Пасхой обязательно нам приносит там, молочко, модочек в ней. Ей сейчас 84 года, мы у вас работаем 25 лет. Вот когда ей было 60, она ко мне пришла на, на прием. И мы тогда еще спокойным Валерием Васильевым вот, принимали ее. Это был у нас такой первый случай, вроде 60 лет. Сейчас 84 года, такое солнышко ходит, такие пережочки печет, и с такой радостью ходит. Но регулярно и постоянно. Она уже осталась сама. Никого нету. Но она говорит, а бжилки ж мы без меня загинуть, тому то я буду ходить и работать. Она занялась пчелами. Вот, самое главное, конечно, это уговорить ее прийти. Как это не тяжко, уговорить прийти. Другой раз таких тяжелых людей приносят. Смотришь и думаешь, господи, что делать? В анамнезе там и конопля, и любименький наш, родненький, и все, что хотите. Вот. И после этого алкогольной зависимости, 26 лет, и, казалось бы, никакого результата не будет, а начинаешь работать, да, вот вкалываешь, как негр, когда видишь другой раз этого пациента, тебе самому становится так, Ниякого. Ниякого, правильно по-украински, но ну, его поднимай,